Ну, погнали снимать, сегодня с Сережкой пришли на море. Сережка, можно снимать. Да, вот полоска. Все, полезли нахуй нырять. Полезли нырять. Это видно, да? А? Да, видосик идет. Погнали купаться. Волна сегодня гребет конкретная. Ничего. Будет супер заныр сейчас. Оба, Серега нырнул. Оба. Оба. Идем купаться, нырять. Вот это облило, жесть. Гребет так, гребет так, как матера. Я заложу,